в аэропорт приехали, да? Папа самолет. Самолет. Мы поедем к бабушке Элли. Куда? В Москву. В Германию. Да. Какую Москву? И еще потом мы съездим в Элику. Возможно. Всем привет, будете говорить? Всем привет. Вот мы уже на самолете. Сели на самолет, да? Мы будем долго. Что? Будем долго летать. 2 часа. 2? Лететь 2 часа. И все, и потом в Москву. Потом еще на другой самолет. Да! 2 самолета. На 2 самолета. А почему на 2? Что далеко? Здесь, папа, высоко. Подарочки дали, да? Вот папка. Да, там это финал. Финал. Вода включена. Как раз тебе к школе, да? Да. Там открывается вот здесь, Да. с краешка. Вот, видишь? Я их Давай. достану. Слушай, давай открою. Дай. А Там где- сверху открывается. Вот. Надо вставать. Давайте посмотрим, что там. Давай. Ух ты, ничего себе, здесь всего сколько там. Вот сюда, на стол его надо положить. А, смотри, это игра, и финал с игрой, да? Фишечки какие-то. Сейчас не надо ничего доставать, вот. Смотри, брелочек. Брелочек, я хочу его открыть. Порисовать, смотри. Вау, я люблю рисовать. Да. А у Саши что-то другое. А у Саши... Вот. А, у вас одинаковые, смотри. Нет. Вот крышечка. Да, у Саши. Фишки. Да. Ну, вот так едем. И... Меня не видно. Я даже чуть не упала туда даже. Чего не обманывать? Даже солнце мешает. Мама, даже снег как будто, да? Как будто снег. Да ты моя. Ай, больно. Сели во второй самолет во Франкфурт. Ой, слетел. Да? На втором самолете летишь, да, Вовчик? Да. Вот такие вот подарили. Штучки. Сейчас еще, может быть, что-то подарят. Ну да. Такую же, Не наверное. знаю. Вот такие вот
Пенальчик подарили, да? Тут зайка и где-то кона. Да, ну сейчас открывать не будем, сейчас взлетать будем. О, Что тут нарисовано? есть Лисичка, да? Сейчас Зайчик, да? и потом откроем. Летим, потом откроете и будете рисовать. Дамы и господа, Да? наш экипаж приветствует вас на борту самолета авиакомпании «Аэрофлот» российские авиалинии. Участника международного Они такие самолеты. Обращаем ваше внимание, что по правилам безопасности полета ручная кладь должна быть размещена на багажной полке или под сиденьем кресла перед вами. Будьте осторожны, Сашулька, открывая тебе багажную понравилось на самолете-то летать? аварийные выходы А? должны быть Понравилось? Говори, папа, привет. Папа, привет. Помаши ручкой. Покажи, что тебе подарили. Такой пенальчик, да? Да. Папа, Покажи. папа. Подожди еще. Держи его. Она так... Покажи, как брелочек. Это моя, это не моя. Это не моя. А, вот это Вовина, а это там твоя. Вот Они одинаковые, на. Просто сложные. Это Вовин. Вова там складывает себе по-другому. Там то одинаково все. Покажи, что тут есть. Ручка есть. У меня, Карандашики. у меня, Рисовать, да? Брелочки. у меня какие-то... Сейчас откроем. Скажи папе привет. Привет. Помаши ручкой. Sichern Sie die Maske, wie wir Ihnen zeigen. И сотовой полетел. Если вы путешествуете с ребенком, обеспечьте маской сначала себя, затем ребенка. If you're traveling with a child, put your own mask on first, then attend to your child. Falls Sie mit einem Kind reisen, legen Sie bitte zuerst die eigene Maske an, bevor Sie Ihrem Kind helfen. Вашей линии безопасности Jak co zostałem. Będę jestem müssen alle elektronischen Geräte nach Nachweisung der Besatzung ausgeschaltet werden sein. Dürfen Sie daran erinnern, dass der Kinder alkoholische Getränke, die Sie an Bord mitgebracht haben, während des Flugs verboten ist. Auch jegliches Rauchen, elektronische Zigaretten, inbegriffen, ist streng Вова untersagt. читает, да? Вот изучаешь Nach инструкции? Ihrer Aufmerksamkeit. А вот. Инструкции изучаешь? О. Слушай, что-то играет? Что-то, да?
Газировка. Саша тоже по какому, да? Да. На морозе. Да, какой-то пенсион какой-то. Да, прикусить. А ты